Ну вот так, значит, приходится копаться. Снова ремонт. Дешевый я. При покупке был такой шум, как железо прям. Думаю, ладно, потом мы разберемся, чё почем. Залез вниз, начал сыреть. Ну и не только сыреть. Когда после того, как приобрел машину, начал масло менять. Вот здесь, в раздатке, масло было такое, как полусеребряночка. Сейчас покажу ее. Прошло месяцев 7 уже, наверное. Опять полез. Эти присадки всякие начал испытывать. И вот это масло в раздатке. Значит, если ее вот так начать болтать, там прям видно серебристый оттенок появляется. То есть это, ну, стружка. Скорее всего, это цепь. Вот она. Короче, она меня испугала. Мозги не стал компостировать, потому что цена вопроса переборки, на мой взгляд, дороже, чем контрактная раздатка. Раздатку еще не пробовал. Это как в Озоне люди покупают запчасти, еще не успели выйти из магазина, уже пишут: получил, все, спасибо, еще не пробовал. Так вот и я также. Вот раздатка контрактная. А вот моя. Ладно, чтобы не было противоречий, покручу за то же самый вал. Сейчас я только дрожащими руками это все сделаю. Причем звуки-то бывают такие гулящие. Так, сейчас руку устряпал. Во, подрамник, кстати, на раздатку. Это просто вообще для меня как нонсенс. Здесь подушка просто убийственная. Что нужно для того, чтобы снять раздатку с этого монстрика? Так. Подрамник крепится на 4 болта. Болты идут под башку. Вот они, болты с шайбами. Такая вот байда. Да. Да, на 16. Башка на 16. Желательно вот такой дурак. Это прям не реклама, но он меня вообще вытягивает, выручает. Потом маленькая трещоточка электрическая. Еще вот такая вот трещоточка миниатюрная. Она уже так. Чисто вот такие датчики. Потому что на контрактной не было. Что хотел рассказать по поводу раздаток. Я так понял, что на спортах и на простых ренджах раздатки одинаковые. Скорее всего, они одинаковые, что и на дизелях.
Потому что номера у всех примерно в одних и тех же местах. Вот здесь номер. Так, вот тут вот номер. Это уже моя, получается, раздатка. Блять, плохо я подготовился. Прошу прощения. О, вон тут, кстати, 4.11. А хрен там. Короче, везде номера разные. 345, 422, 345, 422, 08, 31. И здесь 08, 31. Вот эти, получается, номера одинаково. Чуть выше номер разный. Здесь вообще получается 411. А здесь вон все тренерки. Вот эти вот номера получаются одинаково. Их я ни хрена не увидел, потому что они находятся вообще вот так вот в верхнем положении. Ты хрен до них долезешь. То есть ты вот так вот коробку видишь. Ну, с такого ракурса. Вот это нижняя часть у коробки. В чем разница у спорта и у простого ренджа? Подушка. У меня подушка вот такого формата. То есть вот этот шлепок, место посадочное. Здесь, кстати, 5 болтов крепится. Просто одни утырки не поставили 5-й болт. Ну, скорее всего, они потом не стали заморачиваться, потому что эту подушку, может быть, геморройно снимать без подрамника. Но кто-то мне уже приготовил такой подарок. То есть поставили на 4 болта подушку крепления. Ну, я отъездил. Мне нормально, пофигу. Я обратно также сделал. Эти шайбы с демпфером, резинкой. Здесь прям соленблоки такие. Все мощное. Но, блин, мотор тоже мощный. Какие характеристики были? Вот когда начинаешь ехать, прям такой сухой звук металла. На трассу вылетаешь, разогнался, видать, там масло разгулялось, все смочило. Все, более-менее тишина. Не скажу, что там вообще тишина. Но я ни разу не ездил на таких машинах. Мне все говорили: ой, тишина, тишина. Посмотрим. Я, получается, себе ни хрена не тихую машину взял. Еще какое проблемное место нашел. По ходу дела мне еще и карабас надо будет снимать. Но что-то мне его совсем ремонтировать неохота. Вот такой прям. Ну-ка, давай настраивайся. Во. Люфт. Не знаю, должен быть он здесь или не должен. Но судя по тому, что обычно на моей работе, когда такие люфты, это хана подшипнику. Вот такая вот фигня. По шлицевым. Сейчас я... Кому, кстати, тут пусть ставят на паузу. Считают шлицевые сам. Вот их отчетливо. Вот эти вот рисочки видны. Даже если не рисочки видны, то по выемкам. Может быть, шлицевые отличаются. Но я такого не слышал и не видел. Отличаются в карабасах. В Новосибе я не стал оттуда покупать раздатку, а забрал ее здесь, в соседнем городе, в ЕКБшке. Почему оттуда не стал? Побоялся вот по шлицевым. У меня в Новосибе было сказано, что коробка HP26. Ну, что-то такое.
А у них коробка от HP 28. Вот может быть, ну там, я сейчас прилипну, прикурю. Окажется, что это шлицевая разная. И все. Тогда я вам сразу чуть-чуть попозже скажу. Дальше. Что надо? Я же так и не договорил, как это, как этот Карабасина снимается. Вот эти болты, естественно, фишки отцепили, да? Еще плюс от катализатора. Вот так вот. Вот. Фишки от катализаторов не забыли, они прямо крепятся через подрамник прохода. Потом вал передний, вал задний. Снимать их я не снимал. Просто вот этот вал в сторону убрал. А этот вал поставил масляный фильтр прям туда вовнутрь. Я, кстати, сейчас загляну, может, подвесной. Посмотрю, что с ним. Опля. Сделаю вид, что он живой. Вот так поднял. Прям по самой не балуй. Засунул масляный фильтр сюда. И все. Почему снял шлицевая? Вот здесь шлицы. Люфт идет в этих. Сейчас покажу. Блять. Все охота рассказать, показать. Коробки у BMW по годам получается. Вот у меня 3-й рестайлинг. У меня вот такие получаются коробки. Есть еще коробки, у них прямо крепление подушки двигателя прямо влитое. Это не наш профиль, не наша коробка. Еще плюс подарки в этих коробках. Здесь сальник, если и потек, вот как в моем случае, все, ты ее не поменяешь, пока не разберешь карабас. Вот такая вот фигня с этими коробками. Не знаю, сколько они ходят, но, скорее всего, моя при покупке, мою уже ставили, ремонтировали. Потому что болты. Так, это не те, это на подушку. Вот они. Пресловутые болтики. Болтики, по-моему, на 13. Да. Башка на 13. Так, подрамник мы сняли, да? По плану. Потом карабас чуть-чуть присел. Ничего не надо не подставлять, ничего, просто подрамник снял. Единственное, вот эти вот места мне слегка помешали. Благо сосед проходил. Потом, что идет у нас? Вот эти нижние болты посрывал и обратно притянул. Дал напряжение снизу этим домкратом, чтобы открутить верхние болты. Сверху, в самом верху, считайте сами, сколько там, 2, 4, 6. 6 верхних болтов. Это вообще прям в натуре геморрой. Тогда, когда я полез разбирать, у меня верхних этих болтов не было. Скорее всего, умельцы сделали так, что как в этом, как на классике, стартер прикручивают. Один болт там или два, блядь, не докрою. Вообще не ставят. Здесь они тоже, ну, может для продажи, а может быть такой автосервис. Просто не поставили эти два болта. Но не мне, говорю. Это я уже, получается, купил такую машину. Но вот этих двух болтов не было. Вот эти два болта были просто от руки закручены. Вот эти и эти были притянуты. Вот так, получается, держалась у меня коробка на... Раздатка на коробке. Вот такая вот байда.
Кто-то рассказывает спецключ, потому что я сперва думаю, полезу я вот отсюда, прям самым верху, приблуду какую-нибудь сделаю. Но не тут-то было. Ты вот так вот встречаешься в коробке сверху. И вот здесь вот находится вот в этих вот прям жестких карманах. И вот эти все выемки не дают тебе ключу работать. То есть либо нужен вообще по-хорошему, хреново, что у меня тут нет света, а по-хорошему я бы взял бы трещотку вот такого формата, но чтобы у нее вот здесь вот был, ну, ломайка такая специальная, именно ломающийся ключ с храповиком. Плюс к нему вот такого формата, но вот так вот, чтобы он выглядел. Это было бы прям вообще идеально. Ну и еще бы, может быть, на всякий случай вот такого формата отрезал. Ключ на 13. Я еще поеду докупать эти болты. Может быть, тоже не поставлю верхние. Схалявничаю. Так, шучу. Вот эти... Почему вот эти я снял? Просто тупо обслужить. Сейчас покажу, что там происходит. Давай, фокус, ракурс. В таком вот состоянии смазка. Она просто прям черная и уже как гуталин. Вот она. В керосине здесь. Прям именно нефть. И превращаем мы вот такое вот состояние. Это для того, чтобы вообще проверить, как работают они. Вот здесь по шлицам в валу люфт. Если бы у меня электричество работало, я бы тупо бы приварил бы здесь. Не стал бы заморачиваться, пусть меня кидают камни. Но это дело лично каждого. Но я бы вот эту шлицевую бы приварил, чтобы не было люфтов. Люфт незначительный, но я его слышу. То есть берешь гранату вот так, пум-пум-пум-пум-пум-пум. Я эти люфты слышу. Думал, в шариках дело. А нифига. Тут прям все четко, хорошо. Ну, стоит, ни люфтов, ничего. Единственное, шарики потемнели и прям стали в крапинку. То есть недолго они, скорее всего, ходят. Если они родные, то ходят до хрена. Если родные. Плохо, что не знаю историю автомобиля. Так, передний и задний визуально похожи, но разные. Разные по диаметру. В шлицевых. Ну и так визуально даже этот. Передний чуть-чуть поменьше, чем задний. Вот такая вот фигня. Ну чё, вроде и так уже разбалаболился. Но наговорил. Или да, наговорил на многое. И все, если кому-то чем-то помог, то хорошо. Вот такая вот фигня. Ладно. Ну что, значит, вот она, коробочка-то дома. Болты, говорю, конечно, находятся. Вон он. Одного еще не хватает. Вот отверстие. Там чуть выше еще один. И еще выше два. Вместо двух поставил я пока что один.
Мне, оказывается, не хватает. Раз. Два. А, да. И еще там сверху, получается, одного не хватает. 3 болтов у меня не хватает. Вот такая вот фигня. Поеду покупать болты. Значит, какой у меня спецключ? Вот он. На 13. Размером с пальца с 3. С этой стороны. Сейчас поставлю, покажу. С этой стороны поставил его. Поставил трубку. И тупо весом чуть-чуть приотпускаю и давлю его. Но это я подтягивал так. Самый верхний ни хрена не подтянуть. Не знаю, что там за спецключи. Ну, может быть, у кого-то эти. Может быть, говорю, буквой Г он загнутый. То есть он получается вот такой. И еще должен быть немножко... Короче, он должен быть не рожковый, а накидной. И, блядь, как-то он должен чуть-чуть быть... выступать в сторону. Чуть-чуть в сторону. Наверное, вот так вот он должен быть, как буквой Z. И чтобы, блядь, его можно было рукой там юлозить. Но длины вообще не хватает. То есть там просто нет места. Вот я домкрат отпускаю. Все. То есть у меня полностью подушки приотпущены. Ну, те подушки. Вот те напряжения. Вот, считай, расстояние. То есть его вообще нет. Я вот телефоном могу сюда залезть, а руками нет. И получается, вот там вот они болты. Их даже не видно. Вот, по-моему, вот здесь вот один должен стоять. А я вот там чуть-чуть подальше уже поставил один. Ну, конечно, инструктор... Блин, не инструктора. Пофигу. По ходу дела я и тут скоро прилипну на сальник. Потому что, судя по вот этому месту, он здесь сырел. Ну ладно, хоть вот это вот все место окантовка. Поговаривают, замена такого сальника: снимаешь раздатку, половинишь ее, там стопорное кольцо, выщелкиваешь, меняешь сальник, обратно все собираешь. Но, скажу вам честно, вообще трудностей не боимся. Очень-очень благодарен тому, что у меня есть вторая машина. Блять. Такие вот болячки ожидают. Засахарилась. Надо будет почистить. Вот эту, кстати, тему посоветовали электрики. Вообще угарная. Но я ее использую в совокупности. Сейчас покажу. Опа, прошу прощения. Во. Вот с такой вот байдой. Вот этой шаньгой датчики положения кузова брызгаю, чтобы машинка тоже поговаривала. Ну, если
судя по тому штекеру в подвале, не удивлен, что у них бывают глюки. Машину, кстати, в минималку опустил. Такая вот байда. Ладно. Короче, продолжаем сборку карабаса. Продолжаем, значит, сборку раздатки. Масло вот такое заказал. Вообще первый раз вижу, первый раз слышу. Вроде как бы по крышкам есть такие у них. Вот здесь вот заштрихованные номера. Через QR-код смотришь, проявляешь. Вроде как написано, типа, да, зарегистрирован, оригинал. Значит, масло жидковато. Вот тут написано ПАО Фигао. И вот такую вот байду я взял. ВМП. Это чисто присадка тоже. Короче, кашу маслом не испортишь. Так решил я. И вот она там плавает. Как... Не знаю, как кто. И по ходу дела нет, он перемешивается. Почему я ее решил добавить? На мой взгляд, вот здесь вот масло как жидковато. Оригинальные масла, ну, по видео, чуть-чуть густовать, погуще. А это у этой вязкость, как у каши манки. Вот и добавил ее. Все, сейчас, значит, буду заливать, потом прокачусь, скажу, как эффект. Давай!